черный дневник Фокса Микки на пляже. Ах, как переменилась моя жизнь! Сина влетела в комнату, хлоп, сделала колесом реверанс, ручки птичками, глазки вниз, и ляпнула: Микки, мой обожаемый принц, мы едем к морю. Я сейчас же полетел вниз к консьержкиной баллонке. Она родилась у моря и очень симпатично ко мне относится. Кикимуфточка, меня везут к морю. Что это такое, Аф? О, это много-много воды. В 10 раз больше, чем в Люксембургском фонтане. И везде сквозняк. Море то шумит, то рычит, то молчит. Никакого порядка, Аф. Дети копаются в песке и наступают собакам на лапы, Аф. Но ты, Фокс, тебе будут бросать в воду палки, а ты будешь их вытаскивать. Чудесно, Аф. А когда ты устанешь, всегда возле моря на горке есть лес. Будешь разрывать кротовые норки и кататься по вереску. Что это за штука, Аф? Травка такая курчавенькая, вроде бороды. Лиловенькие цветочки и пахнет скипидарчиком. Ну, спасибо, Аф, дай лапу, что тебе принести с моря? Утащи у какой-нибудь девчонки тепленький шарфик, мой уже износился. Кики, я честный, я не могу. Но сегодня у нас гости. Я стащу для тебя шоколадного зайца. Мерси, прощай, Микочка. Она ушла в угол и вытерла глаза о портьеру. Кажется, она в меня влюблена. Ва, ва!